У гонор перамог наших олимпийцев у Сочи дитяча лагерь «Салют» провел у себя хоть и малые, али олимпийские гульни. У гостей даюных атлетов завитали представники Национального олимпийского комитета и татулованные спортсмены. Жихары на греческой Олимпии, напевно, порадовались, когда завитали у дитячий лагер салют. У всех, кто зараз там отпочивает, сегодня стали спортивными энтузиастами. На церемонии открытия малых олимпийских гульнян все было по-дорослому. Свой олимпийский огонь, стяг и навод свои боги за Олимпа. Мы сегодня в костюме богов, потому что мы хотим быть такими же сильными, как они, заниматься спортом. Второй образ жизни надо вести обязательно. Это помогает человеку развиваться духовно, физически. Для меня было сегодня честь унести олимпийский огонь в нашем лагере, зажигать его. Я буду участвовать в малых олимпийских играх здесь у нас в лагере. Вообще я занимаюсь футболом и, джидо. Ну, для, я считаю, что это помогает мне развиваться. Сборные команды лепших спортсменов из Мены споборничали помеж собой в эстафетах, а их товарищи потремливали их с импровизованных трибун. Прежде всего хочется поздравить наших ребятишек, у которых есть возможность совместить прекрасный отдых в прекрасном месте с занятиями спортом, которые я считаю замечательным времяпровождением. И кроме того, наверное, началом большого пути в жизни, потому что для меня лично спорт стал целью и работой в жизни. В общем -то, и я бы пожелал, чтобы наше подрастающее поколение выросло не просто умным, но и здоровым физически, а для этого спорт необходим. И занятия в любом случае сделают каждого человека лучше. Даже если они немножко продлятся, даже если они не будут профессиональными. Але ж спортом недостатково только заниматься. Треба еще и ведать наших олимпийских героев у твар, как лежится в Национальном олимпийском комитете. Тому значной была адукационная частка гульняв. Дети попробовали свои силы у тематичной викторине и погуторили с олимпийцами. Мы вообще постоянно проводим мероприятия в рамках программы развития олимпийского образования, но в основном в течение учебного года в школах. Спортивных мероприятий в школах достаточно. Кроме того, дети посещают секции. А образовательный материал, все, что касается олимпийского движения, истории, биографии наших спортсменов, все, что они сделали, это наша задача. Сегодня тоже будем говорить о Сочи о том, как это было. И думаю, что, возможно, если постоянно будем таким образом э, совместно с нашими олимпийцами приобщать детей к спорту, то, возможно, э, и Брестская область на очередных Олимпийских играх проявит себя. Для того, каб проявіць себе на дарослых алімпійскіх гульняў большасці зрабят патрэбна яшчэ тройка другая гадоў, але патэнцыял і галоўнае жаданне ў іх для гэтага ёсць. Марія Вячорка, Александр Варонін, обласныя навіны брест.